Вечерняя запись. Внезапный дубль. Ко мне тут приехали две карточки, абсолютно идентичные, казалось бы, на первый взгляд. Sapphire Nitro RX 470 Mining Edition. Но у них есть различия. Казалось бы, на первый взгляд они идентичны, да, я уже об этом сказал, но одна из них способна выводить изображение. Вообще, чем отличается Mining Edition сапфирок от RX от NVIDIA, тем, что в них чипы не обрезанные, то есть обычные чипы стоят в них. И достаточно только подвести видеовыход к плате. По сути дела, вот он, видеовыход есть, но он закрыт бэкплейтом. На второй карте я уже сделал вырез и попробовал подключиться. То есть снял бэкплейт, сначала попробовал подключиться, ничего не вышло. Потом думаю, дай-ка посмотрю в разводку. Не разведен, оказывается. Это HDMI. То есть вот этот выход, который закрыт вот этой вот панелькой задней крышкой, он, оказывается, просто нужен для того, чтобы держать эту крышку саму. То есть вот здесь винт первый, вот это винт второй. И вот эта крышка, она держится на двух винтах. На первом, который привинчен сюда, и на втором, который к HDMI. Видимо, на заводе дешевле просто распаять HDMI, не распаивая к нему разводку, чем придумывать какое-то новое крепление. Короче говоря, карта с 4 биосами, здесь прям написано это, так, если видно будет, Quad BIOS. И на этих картах я предполагаю, что может запуститься даже Cyberpunk 2077 и Atomic Heart. Естественно, в низких настройках графики, может быть, это протестируем. Кстати, моя мечта собрать компьютер за 10 тысяч, она примерно, на стадии уже разработки скоро. Предсбор уже я сделал. Наверное, будем собирать, может быть, даже стрим сделаю. Ночной, наверное, получается, потому что у меня сын спит только ночью длительное время. А когда вы узнаете стоимость вот этих карточек, они прибыли ко мне, каждая стоит меньше 2000, 1900, если точно быть. Обе с одной фермы сняты, и получается, здесь я сделал вырез и пропаял несколько контактов. Сейчас покажу основные различия. То есть вырез — это не основное различие. Сейчас сниму охлад, может быть, кому-то будет. Нет, охлад не буду снимать, я только верхнюю крышку сниму от охлада. Именно вентиляторы сами. Кстати, что примечательно, вот та карточка, которая без следов вскрытия, это как раз та карточка, к которой прикасался я. То есть та карточка, на которой я распаял недостающие элементы для того, чтобы она выводила изображение. Та же карточка, которая не выводит изображение, у нее есть след вскрытия, то есть пломба у нее навернута. Я пломбу не вскрывал, то есть я даже ее не обслуживал. По факту вот так вот получается, что зачем ее обслуживать, если ее можно просто было не зашить. Так, как это снять-то? Вот так. Да, точно, оно все с фермы было. Вот даже я охлад не почистил. А вот это место, может быть, крупным планом сейчас я засниму различия, если есть. Так, да, есть. Сейчас
Почему их продают сейчас за копейки? Ну, потому что они, кроме как в майнинге, нигде не используются. Но есть, однако же, миф о том, что майнерские карты, они убитые майнингом, там все такое. Я, поверьте, видел карту из-под игрового компьютера. Вот это была жесть. Она подвергалась таким нагрузкам, которые в майнинге не снились. В майнинге видеокарта убивается равномерно на протяжении всего своего жизненного цикла. Ну там, конечно, если ее кочегарить в усмерть, то ничего хорошего не случится. Ух ты, она тут почищена даже. Вторая эта карта, она более как-то свежа. Ну, свеже выглядит. Так, которой я не прикасался. Так, сейчас, может быть, тут видно будет. Вот это так. Немножко автофокус работает. Вот это вот место, этот квадратик, на нем должна быть обвязка. Обвязка порта HDMI. Того самого, на котором стоит решетка. Задняя панель. Здесь, как мы видим, ничего не распаяно. Переходим ко второй карте, которую я уже поколупал немножко. Здесь... Так, что такое? Здесь были замкнуты мной контакты вот этой линии. И здесь распаяны емкости. Так. Вот на этой линии. Получается, на первой линии просто замкнул контакты. Ну, там нулевики должны стоять, но можно их и замкнуть в целом. Так, а здесь емкости я распаял. Емкости не могу сказать номинал какой, потому что взял их просто с дохлой платы. И мультиметром пользоваться никто меня не научил. Но изображение, поверьте, она выдает. И выдает нормально. И дрова встают на нее, и стресс-тесты она проходит. Так, ну вроде бы все отличия основные я показал. Наверное, можно и закругляться на сегодня. Так, конечно, хотелось бы карточки эти почистить, привести в порядок. Кстати, можно вторую карточку, на второй карточке этот же эксперимент на стриме провести, если нужно. У меня паяльная станция пришла. Вообще интересная вещь. Так что все, наверное. На сегодня все. Хватит. А, да, времени у меня ушло на это минут 20 где-то. На приведение карты в работоспособное состояние. Вместе с выдавливанием вот этой вот дырочки под HDMI. Ну, я их приведу в состояние нормальное. Может, потом стрим сделаем либо по сборке ПК за меньше, чем за 10К, либо по распайке элементов. Все. Заканчиваем сегодня.